Жека, цел? Да. Блядь, стой, тормози. Блядь, сука, вот давай. Ослина, блядь. Звони. Смотри, поехал. Расцвета? Смотри, как догоняет. Ой. Как он поехал? Камера зацепила, она зацепила в башню. Держи. Внешнее питание. Который называют «Друг народа», название она меняет, но вот именно под этим именем в историю вошла, и он сам тоже так же его именовали «Друг народа». Причем эта газета была направлена исключительно на призывы к террору. Блять! Ебать, нахуй. Ёб твою мать, стой! Надо. Ух ты, на! Долбоёб, сука, ну куда ты, блядь? Авария. А вон на площади ж поставили. Ну что, теперь елка здесь, возле вас вот? Ой! Блять, так всегда здесь тихонько, стой. 그리고 몹시 서둘러 어느 먼 나라로 떠나서 다시는 돌아. Охуеть, блядь.
Thank